Сегодняшнюю нашу тему, телепоту, хочу посвятить важной теме, всем известной теме, но, как всегда, люди относятся к этой теме или чрезмерно сильно, или упускают, как это не касается их. Это тема, которая говорит Аллах Субхану Тааля не одном и двух аятах. Сообщил нам нескольких десятков аятов в Коране и в Сунне. Тема о побуждении и призыве к одобряемому, и также к удержанию и запрета от порицаемого. То есть аль-амру биль-ма'руфи ван-нахи аниль-мункар. Аль-амр биль-ма'руф ван-нахи аниль-мункар. И мы, как договорились, постараемся заучивать шариатские термины. Аль-амр биль-ма'руф – это призыв, это побуждение биль-ма'руф к одобряемому, приемлемому, который Аллах Субхану ва Тааля любит, хочет, требует от своих рабов. А также ан-нахи аниль-мункар – это запрет, удерживание от порицаемого. Мункар – это порицаемое, неприемлемое, и то, что Аллах Субхану ва Тааля запретил своим рабам. Аллах Субхану ва Тааля, объясняя или сообщая нам суть амра биль-ма'руфи ван-нахи аниль-мункар, говорит в Священном Коране: «Ба'да а'удhu биллахи минаш шайтани раджим, вальтакум минкум уммah يدعون إلى الخير يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون». ولتكن, то есть Аллах Субхану ва Тааля начинает это слово с амра, то есть с повеления, приказ. Вальтакун, пусть будет из вас, это приказ. То есть из этого слова мы понимаем, что амр биль-ма'руф, то есть побуждать или приказать, или призывать к одобряемому, это не выбор, кому-то хочется или кому-то не хочется. Это приказ, повеление Аллаха, как другой приказ, как и намаз, как и пост, как и другие обязанности. Но мы, иншаллах, постараемся объяснить, кому обращено, кто имеется в виду, кто должен войти в вот эту группу. Почему? Потому что Аллах Субхану ва Тааля, когда приказал «Вальтакун минкум», из вас умма, община, то есть группа людей, какая-то категория людей, они все подряд. И потом мы объясним, кто входит в вот эту категорию и какие уровни или степени этого амра биль-ма'руфа, то есть призыву к одобряемому. «Вальтакун минкум умма». И пусть будет среди вас община, которая призывает. То есть среди вас, мусульман, должна быть такая группа людей. Если не будет, то все берут на себя грех. Пусть будет та группа, которая ядруна иля аль-хайри. Первое, они призывают к благому. И разъясняя, что это благое, ядмуруна, они призывают, они побуждают биль-ма'руф, одобряемому, к одобряемому, ваянхауна, и также они воздерживают или удерживают тех, которые ведут себя неподобающе от порицаемого. И, субханаллах, в начале этого ая Аллах Субхану ва Тааля приказал, но в конце Аллах Субхану ва Тааля показывает нам или сообщает нам, что ждет этих людей. Почему? Потому что все мы знаем, что это миссия пророков. Потому что пророки, посланники Аллаха, у них была миссия одна, единственная. Это амр биль-ма'руф, то есть побуждать, приказать к одобряемому, а также и отрицать, или запретить, или удерживать от порицаемого. Начиная с ширка, заканчивая на самое малое. Начиная с самого маленького и заканчивая на самого большого. Из-за этого это миссия пророков. Из-за этого Аллах Субхану ва Тааля в конце этого ая разъясняет нам или сообщает нам, что ждет вауляика, то есть и эти, то есть только эти, хумуль муфлихун, они будут преуспевшими, они будут победившими в этом дуня и в судный день. То есть это тоже хорошая весть для мусульманина, который возьмет или взял на себя эту миссию. В другом аяте Аллах Субхану ва Тааля сообщил нам
кунтум хайра умматин. Вы являетесь наилучшей из общин. В чем? Ту'минуна билlah. Вы уверовали в Аллаха субхану ва тааля. А дальше та'муруна биль ма'руфи ва танхауна анил мункари. Потому что вы побуждаете, призываете к ма'руф, то есть к одобряемому, ва танхауна анил мункари, и возражаете или удерживаете от порицаемого. То есть в этом аяте Аллах субхану ва тааля тоже связал хайрия, то есть хайрия это наилучшее, то есть когда Аллах субхану, вы являетесь наилучшей, самой наилучшей общин, которую Аллах субхану ва тааля сделал из людей. Но с каким условием, если вы уверуете в Аллаха субхану ва тааля и будете проявлять вот эти качества, то есть амр биль ма'руфи, говорить или делать, или призывать к одобряемому, ва нахи аниль мункари, и запрещать, удерживать от порицаемого. И эти приказы Аллаха субхану ва тааля, чтобы мы сделали это дело. А что ждет или те, которые оставили? А что ждет тех, которые оставили это? Или есть ли наказание? Или это просто так сказано? Аллах субхану ва тааля сообщил нам, когда объяснил о людях Писания, которые оставили это качество. Аллах субхану ва тааля говорит: «Лу'ина аллазина кафару мин бани Исраиль», и Аллах проклял людей Писания, мин бани Исраиля, людей Писания, и когда объясняет, в чем они провинились, кану ла ятанахауна ан мункарин фаалу, и они оставили то, что было им приказано, то есть воздержание или удерживание от порицаемого. То есть один грех, и Ибн Мас'уд сообщает, открывает нам суть этого ая. Было дело так в Бани Исраиль, то есть у людей Писания, сыновьев Исраиля, когда их ученые, увидев что-то порицаемое, говорили, то есть они вначале удерживали людей от порицаемого, но пришло время, когда эти ученые, то есть знающие, которые должны делать это дело, потихоньку, то есть это не они, это сегодня и мы, потихоньку люди знающие оставили эту деятельность, и Аллах субхану ва тааля сказал: «Лу'ина аллазина», и Аллах их проклял. Аллах проклял аллазина, те, которые стали неверующими, мин бани Исраиля, сыновов Исраиля, аля лисани Дауда ва Иса ибн Марьям, через Иса и через Дауда, ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون, они были, то есть они оставили вот этот важнейший пункт, который был им приказан, кану ла ятанахауна ан мункарин, то есть оставили удерживание от порицаемого, то есть разрешили и себе, и другим. Из-за этого Аиша, радийаллаху анха, спрашивает у пророка, когда пророк, саллаллаху алейхи вассалям, говорит, что будет народ наказан, Аиша удивилась и спрашивает, радийаллаху анха: «Анухляку ва фина салихун?» Аллах субхану ва тааля погубит нас, и даже если среди нас будут хорошие, Расул, саллаллаху алейхи вассалям, посланник Аллаха, говорит: «Наам, ида кафур аль-хабас», да, если это грязь, это грязные, это порицаемое будет намного выше, чем одобряем. То есть если это будет распространено, если это будет, как это, не удержано, если не будет проявлено призыв к одобряемому, амр биль ма'руф ва нахи аниль мункар, то есть удерживание от порицаемого. Абу Бакр Сиддик передает от пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, хадис: «Ма мин каумин ю'малу фихим биль ма'аси». Какой-либо народ, какой бы нация, какая-то группа людей, то есть какие-то либо мусульмане, которые делают, у них есть это порицаемое, грехи, то есть то, что Аллах не любит, не хочет, приказывает, чтобы мы оставили. Любой народ, который допускает это, любой народ, который допускает среди себя вот эти дела, и среди них есть те, которые могут приостановить это. Еще раз повторяю, любой народ, который допускает среди себя вот это порицаемое или неодобряемое, и среди них есть
есть те, которые могут приостановить это. Они и не делают, то есть могут и не делают, как Аллах их накажет всех подряд. Всех подряд. Потому что, как мы знаем в других хадисах, рахма, милость Аллаха спускается на хорошего и те, которые стоят вокруг, или сидят, или обращаются, или поддерживают хорошим. Точно так же наказание Аллаха спускается на плохого и на того, кто не порицает, кто не удерживает от этого плохого. Потому что Ибн Таймия, разъясняя эту суть, говорит, что люди делятся на 3 категории. Это очень важно знать, чтобы упорядочить в голове, что мы, где мы, в каком мы положении. Ибн Таймия говорит, люди делятся на 3 категории. В плане амра биль маруфи или нахи аль мункари, в общем, в религии. Есть наилучшие, скажем, или покорные Аллаху. Их всегда мало. Есть непокорные, грешники, которые ослушаются Аллаха, непослушные, грешные. Это 2-я категория. Им не амр биль маруф, не нахи аль мункар им не действуют. То есть списанные, скажем, грязные, которые не верят ни в Аллаха, не уважают ни Аллаха, ни людей, ни рабов Аллаха. Есть 3-я категория, из них вот это есть и общая масса сегодня мусульман, он говорит. Это в то время говорит, сейчас не знаем, какой из массы мы, в какую массу или какую категорию входим. Есть 3-я категория, средняя категория. Средняя категория, это те, которые делают хорошее, но допускают плохое. То есть это основа или основная масса мусульман. Вот между этим нет у нас, как говорится, самые святые, и иншаллах нет у нас самые непокорные. Мы, мусульмане, в многих веках относимся к средней категории людей. То есть общая масса мусульман между этим и тем. Вот эта масса, это общая масса, средняя масса людей. Если эти хорошие, которые мы сказали, 1-я категория, лучшая категория, не будет стараться, не будет удерживать эту массу, то есть там идет борьба. Есть, как мы сказали, хорошая категория, есть плохая категория, а между этими, конечно, речь идет о мусульманах, между этими есть основа или основная масса мусульман, которые и эти хорошие тянут к себе, и эти плохие тянут к себе. Вот здесь и мы понимаем суть, смысл, глубокий смысл амра биль маруф. Почему? Потому что шайтан никогда не успокоится. Он будет их тянуть к этим плохим. И мы, как в прошлом хутбе сказали, человек по существу, валумун, Аллах так описал. Аллах так описал человека, что он валумун кафур, то есть он беззаконный. То есть человек не любит, по существу не любит закон, он не любит религию, он не любит ограничений. А амр биль маруф и нахи мункар это уже прямое ограничение, прямое нарушение этого его самолюбия. Из-за этого мы должны знать, когда мы будем порицать, когда мы будем удерживать от порицаемого, автоматически должны знать, что мы задеваем кого-то. Из-за этого мы потом в следующем этапе раскроем, какие условия и какие уровни должны быть, как мы должны начать и докуда можно дойти. Из-за этого, как Ибн Таймия говорит, вот эта средняя масса, основная масса мусульман, если это хорошая категория, не будут их призывать, или не будут их удерживать от порицаемого, придет день, что эта основная масса станет ближе к этой плохой категории. А из-за того, что хорошая категория людей не приостановила, не удержала, тогда Аллах Субхану ва Тааля накажет всех. Амр биль маруф, еще раз говорю, это не только слово, это не только слово, которое ты выкидываешь, это дело, которое приказал Аллах Субхану ва Тааля, приказал и показал пророк. Аллах приказал, и пророк нам показал, как делается. Это не слово, которое ты выплюнул, и все. И когда тебе ответили, и ты был недоволен, нет, знай, что первый ответ, когда ты сделаешь это дело,
Почему? Потому что ты задеваешь человека, задеваешь его самолюбие, его беззаконие, которое Аллах Субхану ва Тааля, еще раз говорю, когда описал этого человека, сказал, что человек является беззаконным и невежей. Мы все у нас внутри, нам вот по сущности мы являемся беззаконным, не любим законы. Ни шариатские, ни светские. Не любим, когда им говорят, делай это, не заходи сюда, сделай, не бросай, не делай. Не любим. Человек хочет делать то, что ему кажется. Аллах Субхану ва Тааля так его сотворил. Но сказал, если он будет придерживаться, если он иногда допустит это, если рядом с ним будет брат, который его будет удерживать от порицаемого, то, быть может, они пройдут вместе. Это дунья. И встретит Аллаха и довольство Аллаха Субхану ва Тааля. В хадисе, мы всем известный хадис, «Ман раа минкум мункарам», тот, который из вас увидит мункар, порицаемое, фальюгайирху. Сейчас мы начинаем второй этап, как мы должны, или любой, кто из нас, что ему приходит в голову, должен вот так говорить, слушали его или не слушали, прав он, не прав. Или здесь есть порядок, как и в любом деле. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, говорит, «Ман раа минкум мункаран», тот, который из вас, любой из вас, увидит мункар, порицаемое, фалюгайирху, пусть он это удерживает или отрицает, или запрещает, биядии, с рукой. То есть, если мы увидим какой-то мункар, порицаемое, неприемлемое, мы должны это взять и удержать этого, того, кто делает это дело. Потом, помимо места, а если вы не можете, вот еще раз повторю вот это слово, помимо места, то есть если вы не можете, посмотрите, значит есть невозможность, то есть если вы не сможете, и что значит не можете? Любой из нас может сказать, я могу. Здесь не дело, здесь не имеется в виду, не можете физически. То есть, если вы это сделаете, из этого будет следовать или вытечет еще большой мункар, еще большое порицаемое, то это уже называется по шариату невозможность. Дело не в том, что ты сказал, или там ты сделал, и потом все, ушел. Будь что будет, меня не волнует, я свое делал. Нету у нас. Да, должен смотреть или приблизительно знать, что следует с этих слов, или с этого дела. Не надо вот так, как это слепо говорить, слепо делать. Почему? Потому что ученые однозначно сказали, тот, который хочет делать это дело или взять на себя эту полномочию, то есть призыв к одобряемому и запрет от порицаемого, должен первое, как и любое дело, и здесь тоже аль-илм, знание, что это дело порицаемое, это дело должно быть порицаемое, достойного порицания. Это дело должно быть общеизвестное, это дело должно быть открытое. Нельзя человеку сказать, ты не знаешь, что он делает, потому что тебе это не понравилось. Если тебе это не понравилось, нельзя. То есть должен знать. Первый пункт, аль-илм, знание, что это дело действительно в шариате является порицаемым. То есть у тебя должно быть какой-то далиль, или у тебя должна быть какая-то основа. Если нету, так я слышал, оказывается, это не так. А если он сам спросит у тебя, какой далиль, не знаю, мне так кажется. Первое ильм. Второе аль-рифат. Риф это нежность, мягкость. Нельзя. Почему? Потому что, когда мы обращаемся или запрещаем кому-то что-то, мы сказали, это уже прямой или косвенный намек, что ты являешься неполным, неполноценным. То есть это уже унижение. Прямое или косвенное унижение. А люди не любят, никто из нас не любит, что его опозорили, опускали, унизили. И вот это унижение, плюс при людях, явно, еще с таким намеком, если это будет, это ближе, что он не примет. И виноват во всем не он, а ты, который его толкнул туда. Потому что он не только разбудил шайтана, даже поставил его на ноги, даже поставил его вверх вот против себя. Из-за этого ильм, знание, что это дело Аллаху не угодно, Аллах запретил. Плюс не только знание, мягко, нежно. То есть даже некоторые делят это не на 3 категории, даже на 4 категории. Сначала объяснить человеку, если ты рядом, человек нашел, что он делает что-то порицаемое, ты объясняешь, пророк, оказывается, не так делал. Смотришь на него или не смотришь, лучше не смотреть, потому что пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, когда видел что-то порицаемое, обращался не в ту
делает. А наоборот, посмотрите, что происходит с людьми. Некоторые из нас делают то-то. То есть это ближе. То есть человек, который делает это дело, он знает, что речь идет о нем. И он близок одуматься, технично уйти. А когда ты скажешь, ты, а ну стань, вот. Он скажет, а что, я такой-то свободный человек, как и ты. Сделаешь, то есть автоматически сделай его врагом. А ты из-за этого ученый делает. Инкар, мункар, это отрицание или запрет удержания, это требование Аллаха. Обидеть мусульманина, это харам. Харам, запрещено Аллахом. И пусть из вас побоится Аллаха, человек, который хочет делать дело Аллаха с харамом вместе. То есть еще раз повторяю, этот приказ Аллаха, чтобы мы призывали к одобряемому, или удерживали от порицаемого, это приказ Аллаха. Это благое дело. Это дело, которое Аллах тебе даст награду. Но, знай, обидеть мусульманина, порвать отношения. Это очень тонко, значит, надо понимать. Порвать отношения. Обидеть мусульманина, это харам. И вот ты между этим и этим, ты не должен обидеть. И если он обиделся, пусть обижается. Но не будь ты поводом, причиной. Вот в чем заключается. Брат, хороший мой брат, отведи его в сторону. Скажи, брат, ты такой-то хороший брат, у тебя столько-то хороших дел, да вот, хотя у него ничего нету хорошего. Ничего, главное, ты хочешь вытащить его с этого мусора. Не обязательно объяснить ему, что ты в таком мусоре, что уже, если вытащишь, останется у тебя этот след на тебе. Не надо ему это. Ты, главное, это цель инкар мункара, это убрать, устранить с этой земли то, что Аллах не любит. Цель инкар мункара должны понять. Это то, что мы не хотим. Почему? Потому что инкар мункар это не твое дело, не мое дело. Не твое решение, не мое решение. Это решение Аллаха. И это должно быть, как Аллах хочет, как Аллах. То есть не только цель. Цель у тебя хорошая, а методы у меня пойдут. Не пойдет. И метод, и цель у нас религиозная. У нас шариатская. То есть нельзя от себя. Нельзя. Ты из-за этого 100 раз должен подумать, если я это скажу, это как его задеть? Нет, я тогда не скажу так, а так. Вообще, если не нашел, например, старший брат, отец, дедушка, я не знаю, уважаемый, если ты сам не мог сказать, то есть ты знаешь, если скажешь, он тебя пошлет, ты не говоришь, ты идешь к уважаемому другому человеку и говоришь, брат, вот мне жаль, что этот человек такой хороший делает, иди ты скажи. Главная цель инкар мункара это убрать, чтобы это или уменьшилось, или вообще устранилось, или вообще ушло, и ты должен максимально, то есть другими словами, если сказать, это лечение, а не рана, это лечение, то есть умеешь ты лечить, ты взял большой нож и говоришь, давай я тебе сейчас сделаю такую операцию. Не надо операции, ты откроешь рану, убьешь человека, если не знаешь, как потом закрыть. Инкар мункар это лечение, должно быть лечением, а не раной. Наоборот, из-за этого любое дело, как любое дело, ты должен знать тонкости. Они вот так выплюнут это слово, сказал и пошел. Я сделал. Ничего не сделал, ты наоборот испортил. Этот человек даже не понимает, о чем вообще идет речь. Из-за этого важно знать о сути или цели, о дальнейшей, о глубокой цели инкара мункара. Знаете, насколько будет распространено, насколько будет больше инкар мункар, настолько будет меньше это зло. То есть известно, человек, если бы мы все, например, если у меня что-то неправильно, человек 10 подходит и объясняет, хотя не ради Аллаха, хотя ради братьев оставлю. То есть вот так человек так создан, что он, когда ему капают, любой маленькая капля ломает целый асфальт, да, мы видели, да. А человек еще больше, то есть он, хотя и даже не ради Аллаха, в конце концов оставляет. Главное оставить, потом это будет и ради Аллаха. А если мы скажем, там один шейх, он отвечает, а мне незачем. Тогда, как мы сказали, как в хадисе, те, которые Абу Бакр Сиддик это пьет, если будет в народе мункары, порицаемые, и люди не будут, то Аллах всех накажет. И сегодняшние наши беды, это не просто так. Сегодняшние наши беды, сегодняшнее наше это отставание от всего.
и ильма, и продвижения, и всего, это мы сами виноваты. Мы и нашу религию оставили, понятие, и самое важное, амр бин маруф, найма, мы даже не понимаем. А самое страшное, делаем не понимая. Из-за этого важно знать, что значит и глубокий суть. И один пример тоже привожу. И много раз привожу этот пример. Но очень важно человек, чтобы задумался. Эти примеры, Аллах Субхану Тааля много приводит пример, чтобы человек, почему? Потому что человек понимает, это приближает к его понятию. Амр бин маруф, нахи ан мункар, или любое благое деяние, это как острый меч. Это как хороший острый меч. Ты завладел мечью, но ты не умеешь пользоваться. Нет у тебя накачанная или там тренированная рука. Что ты сделаешь с мечом? Ты первым отрубишь самого себя и своего брата. Из-за этого знать что-то хорошее это не хватит. Надо знать, как воплотить, как это делать, чтобы действительно это дело дало свои плоды. Это второй этап. Последний этап, который хотим сказать, вот как начать. С чего начать? С соседа, с брата? Или там с немусульманина? Или мусульманина? Нет, начать с себя. Начать с себя. Аллах Субхану Тааля говорит, это муруна нас. Вы призываете людей к хорошему, одобряемому, вы сами себя забываете. То есть как это понять? Я говорю, ребята, не садитесь на улице, я сам бросаю и иду. Кто меня послушается? Ты спишь и говоришь там сыну или брату, вставай, намаз, время идет. А тебе не идет, тебе это стоит, да? То есть, знаете, человек, если начнет сам делать, автоматически передается, то есть стыдно, человек по своему существу, он общественный. Когда человек делает доброе, стыдно ему, хотя он не делает доброе, но делает злое перед добрым человеком. В любом случае он приостанавливается, пока этот добрый не уйдет, чтобы делать свое зло. Из-за этого начать надо с себя. Потому что в Коране четко, как мы сказали, сказано, вы призываете людей к хорошему, к благому, к добру, а сами забываете. Не должно, то есть это не должно, не подобается. Второе, анния, то есть ихлас, искренний. Не для того, чтобы показать, какой я знающий, что я умею, что я здесь кричу, этому делай, этому не делай. Потому что шайтан всегда будет пользоваться этим оружием. Да, дело хорошее, внешний вид тоже мягко сказано, но внутри есть очень глубоко, если покопаться, есть какая-то своя цель. Показать, что знающий перед тобой стоит и полноценный. Вот вы там, у нас недостатки. Чтобы такого не было, анива ихлас. Это, чтобы это было ради Аллаха, а не ради себя. А это будет ясно, если, когда ты скажешь или сделаешь это доброе дело, ответ тебе делают зло. Скажут тебе, ты уже нас достал, оставь нас в покое. Если тебе скажут это злое или грязный ответ, если ты продержался, сказал спасибо, брат. Я хотел награду, а ты мне дал еще вторую. Вот, если ты это делаешь ради Аллаха, ты закроешь рот на тот, который тебе дает обратно. Это обязательно. Или 90% будет. Почему? Потому что люди не любят, когда их учат. Люди хотят учить, они любят, когда их учат. Почему? Потому что учащий, или который берет, он думает, что он ниже. Нету. Мы все не знающие, пока не будем брать от всех, и малых, и больших, и средних. Из-за этого должно быть у нас ихлас не только в этом особенно и в других всех деяниях, которые делаем ради Аллаха. Хадаф, цель этого, дальнейшая цель, это что истина, чистота была на этой земле, а не сказать слово и уйти. Нет. Один раз сказал, не получилось. Второй раз, многие из нас ошибаются. Все, я до него довел, он не мусульманин, кафир, я его до него довел, потому что он знает в курсе. Днем, целый день, это имеется в виду днем, как было это обычай пророков и те, которые следуют за пророками. Днем они призывают, ночью они просят Аллаха, чтобы их направили, то есть этих, которые они призывают, к прямому пути. То есть ты должен сначала это призывать их, потом просить Аллаха, чтобы Он открыл сердца этих людей, этих неверующих, скажем, или верующих, которые слушают
сказали, сабр, терпение. У нас ильм, знание, как делать. Потом у нас рифк, доброта, нежность, когда мы это делаем. Потом у нас терпение. Если эти три вещи не будут вместе, знание, потом доброе или нежное слово, мягкое слово, потом после этого, после ответа нам терпение, если эти три вещи не будут, то это не инкар мункар, а это, как говорится, сказать свое слово или уйти от ответственности или показать себя, на что он способен. Мандаа или худа, пророк саллаллаху алейхи вассалям говорит, если бы мы знали, например, суть, смысл, аджр, награду, которую ожидает мусульманина, мандаа или аль-худа, тот, который будет из вас призывать на прямой путь, к благонравию, благочестию, фалаху аджру, то есть человек, который ты подошел и сказал ему, брат мой, дорогой, хороший брат, вот это дело неправильное, а правильное так. Если бы мы знали, какую награду нас ждет, то есть, если этот брат наш возьмет из-за того, что мы мягко сказали, из-за того, что мы как по-братски сказали, всю жизнь, которую вот этот будет делать это, то есть этот брат, который поправил ты, всю жизнь, что он делает, пишется тебе. Всю жизнь то, что ты поправил у него, пишется и ему, и тебе. То есть это награда, это ты живой или ты мертвый, тебе крутится твой счетчик, тебе крутится благие деяния. Почему? Потому что ты делал доброе дело. Ты, во-первых, хотя это делал ради Аллаха, но то, что делается ради Аллаха, Аллах не оставляет это просто так. И в этом мире, и в том мире награждает своего раба. Аддар аль-хайр, тот, который указывает в другом хадисе, аль-хайр, тот, который указывает на доброе, на правильное, на чистое, на хорошее, кафа'илихи. Ему пишется то, что пишется этот, который ты направил. То есть вот эта награда, которая ждет мусульманина, который призывал, как это от него требуется, как это от него надо. И некоторые ученые делят это еще на больше частей, на много еще категорий. Шарх ва талим, объяснение, толкование. То есть не начать говорить ему, что у тебя это неправильно, а объясняешь. Омовение берут так. Ты видишь, что он омовение берет неправильно, ты объясняешь пророк, омовение взял так. Понял он, понял. Не понял, тогда говоришь ему, брат, я тебе вот хочу посоветовать, омовение берут так. То есть, может, он не понял, что он имеется в виду, ты обращаешься мягко. Если это не понял, тогда, если у тебя есть эта возможность, объясняешь ему, Аллах не примет намаз того, кто омовение берет так. А у кого не примет намаз, не примет ничего. То есть предупреждаешь о судном дне, устрашаешь о судном дне, а если этого не хватит, тогда с рукой. И хадис, который мы взяли, и немножко откроем этот хадис и завершим эту хутбу, рукой когда делается, это очень важно. Ученые объясняют хадис, тот, который из вас видит мункар, непорицаемое, пусть изменит, или удержит от порицаемого с рукой. Это дело у тех, у кого есть сила и возможность. То есть амиров, халифов, то есть силовая структура. А тот, который удерживает от порицаемости языком, это дело знающих ученых. А если у тебя нету и не то, и не другое, у тебя минимальный иман, то есть без этого человек считается соучастником этого мункара, это отрицать или удерживать, или ненавидеть этот мункар сердцем. То есть не каждому, кому хочется, или каждому, кто думает, что он может делать, и он говорит тебе, я могу, это не называется может, ты натворил еще большое. Это у ученых однозначно, если этот мункар, это отрицание или этот запрет приведет еще к большому харам, нельзя это отрицать. Если ты знаешь, если я скажу слово, то закроет мечеть. Харам мне это говорит. Если я скажу это, то убьют человека. Харам мне из-за слова, из-за дела, чтобы пролилась кровь, или чтобы, как говорится, сделать для мусульман проблем нельзя. И говорить, или делать. Вот из-за этого мы должны понять и хадисы, и аяты, все вместе взятых, как это понимали ученые, как это передавали ученые, начиная с подвижников, радиаллаху анху, и те, которые дожили до наших дней. И на втором хутбе, иншаллах, мы объясним небольшой суть этого же инкара мункара. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم استغفروه.
Мы несколько раз читали это ая, объяснили это ая. И сейчас будем, и впредь тоже будем, потому что эта ая включает в себя все. То есть эта ая разъясняет суть наших всех проблем. Хотя, быть может, вы многие это знаете, но дело не в знаниях, а напоминании и понятии, глубокое понятие, и потом делать, предпринять первые шаги. Аллах Субхану Тааля четко сказал нам: «Инна Аллаха, поистине Аллах, ла югайру, не изменит ничего». То есть ничего не будет меняться. Аллах ничего не изменит, наше положение. Ма бихауми, то, что в народе, нации, людях, рабах Аллаха, положение, общее положение, никогда не изменяется, не поменяется. Хатта до тех пор, четко сказано, что Аллах Субхану Тааля не изменит общее положение людей, хатта до тех пор, югайру, пока они не будут или не изменят свое положение, или не будут меняться. То есть, если до них дойдет слово Аллаха, или слово пророка, или какая-то истина, если они не возьмут, сначала, конечно, верят, потом берут, потом делают, то тогда ждать им ответа, что Аллах поменяет наше положение от худшего к лучшему. Из-за этого четко Аллах Субхану Тааля изложил, когда, и пусть никто не ждет, там Мехди придет и все изменит. Аллах говорит, ничего не поменяется, пока Аллах не захочет. А Аллах не захочет, пока мы не сделаем. И было это бы неправильным, если бы Аллах поменял все хорошее, и мы этого недостойны. И некоторые ждут, что придет Мехди, или пришел Мехди. Пришел Мехди к кому? Тем, которые ждут, Мехди пойдет вперед и очистит дорогу, потом мы скажем, да, мы с тобой тоже. Не нужны Мехди никому, вот такие непонятные рабы. Человек должен, и придет Мехди, не придет Мехди. Мехди твой пришел, когда ты делаешь то, что Аллах Субхану Тааля тебе сказал, и Аллах тебе за это дал награду. Пришел он, не пришел, это уже другой вопрос. Это во-первых. Во-вторых, небольшой рассказ, быть может, это многие слышали, который Аллах Субхану Тааля разъяснил или сообщил нам в Коране. Рассказ о этих колдунах, которые пришли, рассказ, который стал это между Фирауном и между Мусой, алейхиссалям. Субханаллах, когда дошло до них, это истина, посмотрите, враги Аллаха, которые пришли одержать победу над посланником Аллаха, когда услышали, когда узнали. Вот представьте эту картину, когда они пришли, и сказал им Фираун, что если вы сегодня держите победу, вы будете самыми приближенными. И они, инна лана ла аджран, и действительно нам будет, то есть ты вознаградишь нас, инна лана ла аджран, ин кунна нахну лго, если мы победим. То есть они ждали победу, они думали, и даже клялись Фирауном, а не Аллахом, потому что они возвели его. Фаби'иззатика, фаби'иззати Фираун. То есть клянемся с Фирауном, инна нахну галибун, сегодня мы победим. Вот дошло дело этих колдунов, этих врагов Аллаха, что они клялись Фирауном и ждали большую награду у Фирауна, когда пришли одержать победу, или когда пришли поссорились и пришли одержать победу над Мусой. Когда Муса, алейхиссалям, показал им то, что Аллах ему дал, то есть дошло до них, вот самая суть этого рассказа, когда до них дошло то, что Аллах им показал. «Калу аманна», они сказали, мы уверовали. «Аманна би роббил алямин», мы уверовали Господа нашего. Все, не Фираун, Робби Муса ва Харун, Господа Муса и Харуна. Люди пришли одержать победу, люди пришли заработать дунья. Но когда увидели истину, посмотрите, какое у них было чувство, что у них было внутри. 10 минут назад, 3 минуты назад, но когда Муса с позволения Аллаха Субхану Тааля доказал, кто он, увидели люди истину. Субханаллах, посмотрите, иман что делает в человеке. Сказали сразу, не сказали, мы подумаем. Дай нам время. Сказали аманна. Мы уверовали в единого Аллаха. И тогда обращается им этот Фираун. Фираун тоже не верит своим глазам, что происходит.
вернемся. Мы возвращаем, то есть ты ничего не сделаешь с нами. Ты сделаешь иннама такды хазир хаят. То есть ты решаешь, ты можешь сейчас сделать то, что в этом дунья. То есть нет у тебя в руках ничего. То есть, субханаллах, колдуны, которые пришли заработать дунья, когда услышали или узнали, или до них дошло. Ученые приводят этот рассказ для того, чтобы мы немножко задумались. Посмотрите, ради Аллаха, как становятся рабами Аллаха, когда их уже собираются казнить, четвертовать, отрубать, они говорят, нет, мы узнали истину. И нам каждый день, каждую пятницу, каждый раз напоминают, и мы должны немножко подумать, немножко задуматься. Это религия Аллаха. Это религия Аллаха. И тот, который верит в Аллаха, непременно будет брать и делать то, что Аллах просит от нас. И из этого, и то, что мы сегодня говорили, аль-амру биль-ма'руф, это призыв к одобряемому. То есть всегда мы между собой тихо, мягко, нежно должны поправить друг друга. Вот Аллах, когда увидит, что его рабы действительно ради него стараются, Аллах откроет душу тем, которые действительно не открываются, когда их оставляют наедине. Аллаха просим, чтобы Аллах дал нам правильные знания, чтобы между нами начали или было это амр биль ма'руф, ва нахи ан мункар би'ильм, со знанием, ва риф, с добротой и нежными, ва сабр, с терпением. Инна Аллаха ва малаикатаху юсаллуна аля наби, я айюхаллазина аману, саллу алейхи ва саллиму таслима.